У меня 10 лет была читалка Onyx Book Darwin, но я все равно читала с телефона. И по прошествии 10 лет я взяла и заменила эту читалку на самый базовый Kindle. С тех пор прошло 3 месяца, и я все еще так и не прочитала ни одной книги с телефона, зато прочитала множество вот с этой малышки. Это видео про то, почему именно эта базовая модель оказалась моей идеальной читалкой. Но давайте начнем сначала. В 4 классе я впервые прочитала Гарри Поттера. И с тех пор понеслась. Я читала везде, под одеялом с фонариком, с телефона слайдера Nokia, а он где-то здесь, с обычной читалки, то, что маскировалось раньше под читалку, но было по факту планшетом. И все эти годы, с 4 класса моего прошло уже очень много лет, я не буду читать, все эти годы в большинстве своем я читала книги на телефоне до тех пор, пока мне 10 лет назад не подарили эту прекрасную Onyx Books Darwin 3. Это была моя первая книга с электронными чернилами. Когда вы держите книгу в руках с электронными чернилами, вы как будто держите настоящую книгу с настоящими страницами. Она нигде не бликует. Она легкая, компактная, удобная. Вы можете читать на пляже, вы можете читать в самолете. Вам не надо носить с собой огромные книги. В нее влазит просто гигабайты книг. Это прекрасно. И как только у меня появился этот малыш Дарвин, я накачала на него книг, разместила все по папкам. И вроде первое время даже активно читала, тем более, вау, электронные чернила, это супер. Хотя тогда, в те годы, я была молода, и мне казалось, что мне что телефон, что iPad, что читалка, все одно, для глаз все хорошо. Ну, все мы знаем, что потом дальше с возрастом происходит и с работой за компьютером. Началось хорошо, но не продолжилось. Как-то пару месяцев, а может и меньше, я с него почитала, и с тех пор время от времени я то воспылала к нему любовью, то обратно, но не вошел он у меня в обиход вместо телефона. Я все так же... у меня на телефон записывается видео. Я все так же продолжала читать с телефона. После телефона все перенеслось на iPad. Вот все бликовало, но хотя бы большой экран, и удобно делать пометки. И именно научпоп литературу я все еще читаю с iPad. Но как-то моим глазам из года в год все больше не нравилось. Почему не пошло с Ониксом? Потому что книги можно перекидывать или по почте, но я вас уверяю, вы бы не хотели включать Wi-Fi на этой читалочке, или по проводу. А я человек такой, что-то увидела, захотела прочитать, и скачала на телефон и читаю. Не получалось так сделать с Ониксом. Оникс надо подключать к компьютеру или почта, как я уже сказала. Это было неудобно. Плюс все эти годы он был у меня в такой уродской чехле книжки, тоже прикрепляю, кому-то она очень нравится, но не мне, и на блокировке экрана у Оникса постоянно Дарвин. Вы посмотрите на него. Я не могу уже за 10 лет смотреть на этого деда. Ну, вот у меня есть несколько экранов блокировки. Все это связано с Дарвином. Молодой Дарвин. Древо эволюции. Это самое красивое. Потом корабль будет, наверное. Корабль и Дарвин. И потом корабль без Дарвина. Оба. Бейгл. Так это выглядит в заблокированном формате. Вам надо смотреть в лицо Дарвина. Мне очень хотелось, чтобы читалка была без заставки. Вот такой, чтобы я могла выбрать сама. Или чтобы это была книжка. Малышка, какая красивая. Чтобы это была прямо книжка. Что когда ты подходишь к читалке, ты видишь, вот это то, что я сейчас читаю. Это то, что я сейчас открою, буду читать, как с реальной книгой. Вау, одна и та же обложка. Вроде такая мелочь. Мне важно. Поэтому мои глаза устали, с Дарвином не шло, я мучилась и думала, что выбрать. Я всегда за то, чтобы покупать технику в классной комплектации, но, посмотрев на все, что предлагает рынок, мне показалось, что самый базовый Kindle подходит мне лучше всего. И давайте поговорим, почему, и оправдал ли он свои ожидания за 3 месяца. Вы уже знаете, что да, но я вам расскажу, почему, и всем, кто сомневается, потому что я тоже очень сильно сомневалась перед его покупкой. На Kindle я засматривалась давно. Я прекрасно понимаю, что есть книги с лучшими характеристиками. Я прекрасно это знаю. Но, во-первых, я падка на маркетинг. Во-вторых, есть некоторые функции Kindle, которых нет у других читалок, и я за это его очень сильно люблю. Первое в сторону basic модели. Она очень компактная. И, возможно, вы сейчас не видите сильной разницы между Ониксом и Kindle. Она на 20 грамм всего легче. У них одни и те же электронные чернила внутри, но это сильно
чувствуется, и это компактность, отсутствие кнопок, что я сначала считала за огромный минус, а сейчас мне очень нравится. Отсутствие кнопок, отсутствие вот этих 20 грамм сильно сказывается на том, как долго его можно держать в руке. Он влезает в любую мою сумку, в карман. Путешествовал он уже со мной за эти 3 месяца и на самолете, и на поездах, и где только не был, и на пляже, повсюду. Прекрасный, компактный. Во все свои поездки, в ожидании стоматолога, в какие-то поездки на трамвае длительные. Везде беру, везде классно влазит, никогда нигде не мешается. Во-вторых, из-за того, что он стоит $100, и базовая модель стоит $100, очень классно. Вообще не боишься его поцарапать или его как-то повредить. Кто-то говорит, что в базовой версии только белая подсветка, и это действительно так, но, честно говоря, вот 10 лет у меня был Дарвин, и никогда я не пользовалась желтой подсветкой, мне всегда ее лень включать. Если вы смотрите именно на разные киндлы, то желтая подсветка на разных киндлах, она очень уродская, она плохо выглядит, это не то, что вы захотите включить. Белая подсветка на максимум выглядит так, вам видно, а на минимуме вот так, без подсветки. Я даже в темноте, читая ночью под одеялом, когда муж уже соснул, использую максимум 4%. Ни разу не потребовалось включить больше, поэтому вообще не минус. Про ее компактность последнее, что скажу. Изначально даже смотрела на Onyx Books Palma, но Palma выглядит как смартфон, и есть смартфон. Это Android 11. Платить такие деньги за Android 11 — это что-то около $300, если я сейчас не ошибаюсь. Наверное, даже дороже, потому что Kindle стоила 100 на польском Амазоне, в комплектации без рекламы, потому что на польском Амазоне нет рекламы у Kindle. Она стоила $100. Это ее еще один огроменный плюс. Второе. Мне все равно на подписки. Многие люди покупают себе другие модели, у которых стоит Android, потому что можно скачать приложение с App Store и подписаться там на какую-то библиотеку. Но, честно говоря, я не читаю книжки из библиотек. Мне выгоднее купить отдельно книгу, наверное. Я много читаю на польском, сейчас на английском. Это не та скорость чтения, что на русском. Это не опустошится мой карман, если я куплю книгу. Закачиваются они на Kindle просто супер, невероятно прекрасно. У вас есть приложение на телефоне Kindle. Вы скачиваете книжку в формате EPUB, скидываете в это приложение, включаете здесь Wi-Fi, и у вас в течение минутки книга на вашей читалке. Потому что, когда я мучилась с Дарвином, я часто брала ее с собой на дачу. И на даче словить интернет, чтобы что-то перекинуть, было то еще задумкой. Соответственно, с телефона было легче прочитать, чем вот ее брать. Кстати, про PopSocket. Очень удобно. Рекомендую. Немножко утяжеляет, но дает максимальное удобство в руках для любой читалки. Не использую читалки со всякими обложками, чехлами, просто потому что чехол тоже утяжеляет. Чехол может быть только декоративной вещью, как для меня. Вот Kindle, она немножко в поездках поцарапалась уже, но, возможно, потому что я положила ее в сумку с ключами и запихнула под сиденье на взлете. Возможно, не стоило так делать, у меня еще и стекло на телефоне треснуло в этот момент, так что это скорее моя неаккуратность. У меня есть для нее маленький чехольчик, скорее мешочек, такая штучка. Купила на ярмарке в Польше, это кашубская вышивка ручная, и это прикольно. Я кладу туда читалку, когда беру с собой в сумку. Не занимает много места, очень удобно. Очень удобно заменять чехлы, а дома, чтобы ей поцарапаться, поцарапается, куплю чехол тогда, не знаю. Я за то, чтобы использовать читалку максимально, чтобы она была легкая. Потом, про подсветки сказала, про подписки сказала. Что еще в ней такого прикольного? Для левшей. Ребята, давайте Таню Гротер прекрасно откроем. Для левшей. Мне казалось, что из-за того, что здесь нет физических кнопок, это было моим очень большим условием, чтобы физические кнопки все-таки были, и чтобы я могла перелистывать, потому что, например, на Дарвине, давайте заменимся, на Дарвине есть физические кнопки, и я настроила так, чтобы вот эта вот левая кнопка листала вперед. Я листаю страницы левой рукой. Я левша. И это было очень удобно, потому что если на Дарвине нажимать вот сюда, листается назад. Еще раз. Это вперед. Это назад. Логично. И я очень боялась, что с этой читалкой, что у нее с Kindle, что у него нет физических кнопок, и мне придется как-то вот так вот, а я в этой руке вообще не держу читалку, пытаться листать. Но приятная неожиданность. Вот здесь уже, вот в этом моменте, вот в этом листается назад, а буквально вы даже не дальше середины, а сюда наводите палец и листается вперед. Неожиданно, приятно, классно. Это то, что меня сподвигло окончательно на ее покупку, когда я еще раздумывала, нужна она мне или нет.
Но это супер. Это супер. Что я еще хотела от Kindle и что меня впечатляло в нем изначально с точки зрения маркетинга, почему он? Потому что вот здесь есть время до конца главы. Вы бы знали, сколько ночей я читала до 4 утра, до 3 утра, а иногда надо бы спать, лечь в расписании, и в текущем моем темпе жизни я не могу себе такого позволить. Но зато, когда я выхожу из дома и вижу, что до выхода из дома осталось 11 минут, и вижу, что у меня читалка тоже мне пишет, что осталось 11 минут до конца главы, ну это же потрясающе. Я лучше почитаю главу, я лучше дальше продвинусь. Это как будто бы челлендж, который тебя сподвигает читать больше, потому что ты думаешь, ну всего 11 минут, ну всего 5. Блин, такая большая глава, 20 минут, ну почитаю перед сном. Супер, это классно, мотивирует, это классно вообще работает в контексте каких-то игровых механик в вашей жизни, потому что через игровые механики мы можем быть намного более дисциплинированными. Мне не нужна дисциплина в книгах, но мне нравится, например, на польском и английском видеть, сколько времени для конца главы, потому что мне часто всегда требуется какое-то большое умственное усилие, чтобы вникнуть в первые 3 страницы текста, а потом уже все нормально идет. Но первые 3 страницы часто у меня большое какое-то мозговое сопротивление вызывают, потому что вот здесь надо напрячься, переключиться на другой язык, и вот это время до конца главы классно это снимает. Потом, встроенный словарь. Именно не переводчик, а словарь. Давайте с какой-нибудь англоязычной книгой, если я выделю слово, оно мне не будет переводиться, я могу выбрать его посмотреть в словаре. Оно по умолчанию открывает мне dictionary, и я вижу определение, что потрясающе, когда вы читаете на иностранном языке. Не стоит иностранный язык переводить конкретное слово на русский. Всегда надо смотреть его definition, как бы его значение. Это вам здорово упростит жизнь. Мы не запоминаем иностранные слова в переводе на русский. Так не учатся языки до классных уровней и до тех уровней, где вы можете читать на этом языке. А вот definition смотреть — это объяснение слова уже понятными вам словами. Это супер. Можно закачивать свои словари. Тут по умолчанию Оксфордский словарь. Есть еще Википедия, но Википедия работает только если включен интернет. Я по умолчанию интернет на этой читалке отключаю, и тогда она держит заряд около месяца. Это если активное чтение. А я читаю каждый день. Тоже все говорили, что по сравнению с другими читалками маленький заряд. Месяц? Ребят, любой девайс от Apple, который надо заряжать ежедневно, вот читалка Kindle его выигрывает просто вот уже на этом моменте. Да, есть Pocketbook, который, наверное, можно полгода не заряжать и будет окейно. Не сказать, что это проблема. Зарядить 1 раз в месяц читалку, если вы ей реже пользуетесь, наверное, еще дольше продержит заряд. Вот ровно 3 месяца прошло с момента покупки, ровно 3 раза я ее заряжала. Заряжается потрясающе быстро. Вот этот старичок заряжается полдня. Она заряжается до состояния, что можно ей уже, не знаю, неделю читать, буквально, мне кажется, за полчаса, а может и быстрее, не было необходимости засекать. Конечно же, обложка книги на экране блокировки, то, с чего мы начали. Если я читаю книгу и блокирую ее, обложка книги будет на экране. Но вы посмотрите, разве это не хорошо? Это очень хорошо. Это дает ощущение присутствия в вашем пространстве физической книги. Это супер приятно, потому что вы можете поставить ее на любую подставку на ваш рабочий стол, и вам будет напоминать обложка о том, что вы сейчас что-то вообще читаете. Опять-таки, обращаю ваше внимание, вот обложка «Ониксового шторма» и вот обложка реальной книги «Ониксовый шторм». Красиво и так, и так. Как по мне, все прекрасно. А вы можете спросить меня, а может и нет, а я вам все равно скажу, это мой обзор. Ха-ха. Почему у меня книга в бумаге и книга на читалке? Потому что книгу в бумаге я читаю только когда день и светло. Мне просто хочется ей обладать. А читалка прекрасно подходит для всех остальных мест и событий. Не возьмешь эту книжку с собой даже в парк. Не возьмешь. Но это, извините, что это? Или эти 3 книги с собой в путешествие, или вы берете эту малышку. Ладно, это работает для любой читалки, это работает не только для Kindle. Есть еще возможность заглянуть на соседние страницы. Это неожиданно классная возможность. Если вы так на читалке потянуть вверх, вы видите и можете листать всю книгу по главам, по разделам, переходить куда-то, заглянуть, посмотреть, а как звали такого-то персонажа, а как там такое-то слово было. Это очень хорошо. Приятно удивило, что базовая версия какой-то техники может быть настолько хороша, что заставит меня отказаться наконец-то от чтения с телефона, что заставит меня оставлять телефон дома и идти читать в парк.
Ну и еще, конечно, посмотрите на этот цвет. Я опять про свое. Мне нравятся красивые вещи. Что я могу поделать? Мне нравится смотреть на красивые вещи, мне нравится трогать красивые вещи, мне нравится обладать красивыми вещами. И она потрясающе прекрасна в своем матча цвете. К ней у меня есть вот такой поп-сокет, я его купила просто дополнительно на AliExpress. Он на MagSafe. Это значит, что он меняется на любой другой. Я могу, сюда приклеила кружочек MagSafe, я могу его подцепить. Дальше я просто читаю. Держать читалку так, потому что так ее вообще. Вы можете готовить и читать. Я иду на йогу и читаю. Или с йоги. Я иду на трамвай и читаю. Это немножко небезопасно, но знайте, что это классная опция, которую вы можете себе позволить. Вокруг Kindle ходит еще 1000 каких-то слухов, что туда нельзя загрузить книжки, кроме как из библиотеки Kindle, и надо покупать их на библиотеке Kindle на Амазоне. Это не так. Вы можете загрузить любой EPUB-файл, там еще другие форматы поддерживаются, но EPUB будет самым удобным. Загружайте через свое приложение. Вы можете перегрузить сюда все книги. Надо, и можете ли вы здесь их как-то категоризировать? Нет, они просто в вашей библиотеке, они не по папкам. Но мне лично это не надо. Я не храню книги на читалке просто потому, что я их прочитала и хочу потом еще дочитать. Я ничего не перечитываю. Я перечитываю научпоп, но он на iPad так и остался просто потому, что там очень удобно делать заметки. Если у вас остались какие-то вопросы и сомнения по поводу покупки Kindle Basic, они мне не заплатили, но я сама долго разрывалась, выбирая себе читалку и оттягивала этот момент, а в итоге вот что получилось. Пишите обязательно в комментариях. Отвечу на все, что вас волнует. Я совсем забыла вам сказать, что если вдруг вам нужна моя Onyx Darwin 3, она прекрасно работает, и вы можете ее забрать, я в Польше, то просто напишите в Телеграме под постом об этом видео, зачем она вам, и я вам ее отправлю. И, конечно же, зачем вы посмотрели это видео? Может, у вас есть читалка, или вы раздумываете над покупкой новенькой какой-то? Пользовались ли вы уже электронными чернилами, или только раздумываете об этом, и какая она читалка вашей мечты? Теперь точно все.